Доброе утро. Сегодня проснулись и, оказывается, выпал снег. Ну, сейчас пойдем купаться, как обычно. Мы ради этого сюда и приехали. Купальник уже почти подсох. Ну, у меня сегодня на смену 3 купальника. Всего у меня их 4. Когда мне хочется, тогда мы отсюда выйдем. Не минус, наверное, скорее всего, снег. Смотрите, как красиво. Сейчас у нас завтрак очередной. Вы не смотрите, что тарелки такие, просто здесь мы заманчиваем условия экономии воды. Мы 3-й день, у нас воды вообще потрачено всего 1 10-литровая канистра. Я не знаю, каким образом мы так нажились. Купаемся все время и как бы не нуждаемся в таком намывании особом. Вот я как свинья, не обращайте внимания. Видите, как вас сервируют? Да. Знаете, я как бы не парюсь совершенно. Мне пофиг. Сервировка — это не наш конек. Главное, чтобы все было чистенько, аккуратненько. Сегодня выпал снег. Мы, конечно, не ожидали этого. Вечером ложились, а температура была на улице 5 градусов. А сегодня добрый вечер. Ваши комментарии по поводу сегодняшнего нежданчика снежного. Красиво, да, здесь? Да. Ну как вам, ребята? Жарко. Как будто переключили. До этого была одна погода, тут чик. Красиво, да? Да. Когда вот дышишь воздухом горно, пьянеешь. Вчера мы купались здесь. Это место такое довольно-таки легендарное. Здесь очень много людей приезжает закаляться, поморжевать. Вода здесь даже летом, по-моему, 5 градусов в водопаде.